Yeah. No, no. No, thank you. Choppers, better took those risks. Cold blood in my fists, we fire starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise. В общем, полный бак нам хватило доехать до Каппадокии, получить несколько штрафов. И смотрите, бензин стоит 68 рублей. Я не пойму, тут дороже, что ли, чем в городе был, походу дороже. Я уже забылся. Ну, тормознули у магазинчика, смотри, тут фрукты прям на улице продают. Копейки все стоят. Самый дорогой это... Ой, даже не знаю, что еще за 80 рублей. Представляете? Вот, смотри, 4,95, 4,45. Да, килограмм. 70 рублей. Грейпфрут 50 рублей килограмм. Ой, странные огурцы с пупырышками, такие страшненькие. Наверное, испорчены. Что, банан-то возьмем? А они дозреют, думаешь? Солнца-то нет. Дозреют. Уверен? А вот есть уже почти дозревшие. Не, они Уже подгнившие. Да, да, да. Ну что, зайдемте внутрь. Вода, смотрите, сколько стоит. 12 рублей. Ого! 12 рублей. Это редиска. 34 рубля килограмм, гигантская. Ой, я одну штучку попробую возьму. Блин, а есть... А, банан, смотри, тут, кстати, дорогущий, 150 рублей килограмм стоит. Смотрите, вода по 1 лиру, по 10 рублей. Это как в Ашане у нас самая там дешманская. Можно взять целую пачку, машину кинуть. Какая-то бормотуха растет. Что это? А куда ты делал огурцы? Ой, вода тут вся рвется, что ли. Ё-моё. Ну, вообще много всяких вкусняшек, выбор большой. Вот по 140 рублей какие-то пончики. Орешки 120. Огурцы соленые 130. Опять же, цены похожи, как у нас в России. Какие-то консервы 80 рублей. Томатная паста 80. Всякие курицы тут 140 рублей. Яйца, смотри, 2 сотки, 120 рублей. Очень дешево. А, тут же их по 30 штук, причем, ребят, не 10. Ой, 15 штук. 15 штук 130 рублей. Яйца. Вот 10 штук 110 рублей. Тут вообще все продается. Шарфы какие-то. Ширпотреб. Даже пауэрбанки, смотрите, тут продают по 90 рублей. Надо попробовать взять. Постоянно телефон садится. Сейчас поедем посмотрим музей под открытым небом. Но входить мы туда, наверное, не будем. Мы запустим дрон, лучше сверху посмотрим, потому что там такие скалы большие в виде пальцев. Вот. Но тут на каждом шагу музей под открытым небом. Можно даже никуда не заходить. Там 20 лир стоит вход. У нас времени особо нет там гулять. Везде скалы красивые. Вот смотрите,
Вот эти скалы пальцы там. Очень много их. Тут парковочка есть. А в солнечную погодку-то тут покрасивее намного будет. И тепло, так хорошо, когда солнышко. Ехали, изучали Каппадокию и наткнулись тут на пещеры вот такие. На жилище. Давай зайдем, да. Пойдемте посмотрим, ребят, как жили древние люди. Интересно. В замке мы уже видели, жили они прекрасно. У них там даже свой туалет был. Прям брали себе в камушки, вырубали, смотрите, жилище. Классно. С окошком у них. Ну, они вообще шикарно устроились. Смотри, у них тут костерчик был. Камин. В древности люди жили лучше, чем мы сейчас. Камин в квартире хрен сделаешь. Тут, наверное, спальня была. Кухня. Прикольно. Молитва доносится. Дом был шикарный. Видовой. С хорошим видом, наверное, дорогой. Как они вот прорубили, прям все в камне. Очень интересно. Сложно. Наверное, мягкая порода. Уже всю исписали. Ну да, мягкое вырубить не составит труда. И я тоже сниму. We are the apocalypse and a pill that keeps us floating. As we fly above the stars, the light won't scare us falling. So rise up. We're too great to be landed. Rise up. We're too great to be They never standing. gonna stop us, fly by them like chop. Ну все, ребят, везде дрон запустили. Все посмотрели, везде скалы одинаковые. В общем, будем ждать шаров. Посмотрим, выберем погодку получше и возьмем тур, полетаем еще на шарах, покажем. Надо сначала проверить, какая погода, да, Катю? А то вдруг по утрам туман, ничего не видно. А мы такие возьмем тур и ничего не увидим. Как лохи будем. А это тут частое явление такое. Замерзла? Да, Очень. хочется есть. Сейчас будем искать кафешку какую-нибудь. Но цены вроде как тут не маленькие на еду. Совсем не маленькие. О, нашли рай фруктов. Сейчас узнаем, сколько фрешес тут стоит. How much? Juice? Big class 15 lira. 15? Yes, big class. А small? Small 10 lira. Совсем маленький. Small. One, okay. Посмотрим пока. Так, есть грейпфрут, 15 лир, 150 рублей. Гранат. Но в Алании мне стакан гораздо больше, кстати, за 10 лир наливают. Mix, no problem. Может, микс возьмем? Orange, mandarin. Смотрите, как давит сок. Видео from Russia. Okay, no problem. Точнее, to Russia. YouTube'da yayınlayacak. Seni YouTube. bütün Rusya tanıyacak Ahmet. YouTube star. Aynalı George. Aynalı kafe. Aynalı kafe. Ahmet seni YouTube star yapacak. Evet, bak. Ой, там дерево. Neydi? Леди, бери. Бери гранат от YouTube star. Granat. This granat. No, thank you. Один. Ладно. Не хотела. Otur. Ha. Ну попробуй как. Пробуем. Вкусно. Вот вытяни. No. No. Sorry. Туда вставай. А, вот сюда? Tamam. Şimdi. Жми. Al sana YouTube star. Тяжело? Ну, что-то там пытаются, но нет. Тяжело. Реально тяжело. Вообще. Супер. В общем, в интернете прочитали, что тут ресторан недорогой и офигенная кухня. Посмотрите, блин. Куча отзывов. Все дела, как мы любим. Смотрите, вот люди пишут, что отличное место. И все, закрылось.
Вот нам не повезло-то, а. Вон с Урала привет передают. Китайцы привет передавали. Блин, жалко очень. Писали, прям еда тут офигенная. Вообще тут все пишут, что надо попробовать фирменное блюдо тести кебаб. Вот в той кафешке, которую закрыли, оно стоило 20 лир. В других уже 60 за небольшой горшочек. 60 лир, 600 рублей. Так, нашли кафешку, тут вроде недорого и богато, как говорится. Вон яичница, 250 рублей, например. О, шампиньоны с сыром, 250 рублей. Кстати, А ты нашла, где этот тести кебаб-то? Да. А, вот он, вот так он выглядит. Есть. 45, суп 25, 250 рублей. Нет. Да? Так, возьмем вот этот вот кебаб, попробуем, посмотрим, что за штука. Решили Вот. попробовать фирменное блюдо турецкое. Интересно. Типа в герметичном горшочке готовится. Окей. Thank you. Шикарно. Все, уже почти тут. Соус. Катя у нас дегустатор великий. Горячий. А как ты хотел с огня прям? Только готовили. Обалденно. Хороший? Соусом еще огонь. Я правда думал, большой принесут. Вон, видите, такой, ну, маленький горшочек. В общем, ребят, сейчас будем разжигать камин. Позвали на помощника. С горелочкой сейчас быстро сделаем. Сегодня у нас вечерок с камином будет в Каппадокии. И с вином. Пошло дело. Доставай вино, Катю. Так вот, кресло. Вот так вот сидишь. Слушаешь, как горит огонь. Вообще прекрасно. Катюх, наливай вино. Блин, ребят, у нас в доме с Катей никогда не было в камина. Ни у нее, ни у меня. Блин, и так классно посидеть. Вот если будет у нас дом, обязательно надо будет сделать камин. Настоящий. Не как же модный, декоративный такой светящийся. Беспонтовый, а настоящий. Классно, да. Так он стрекочет. Щелкает прям. Класс. Успокаивает очень. Нравится? Конечно. Очень знаменитые места есть в Швейцарии. Там везде отели с каминами, дома сдают с каминами. Так красиво. Панорамные окна смотришь. Ну, наверное, вы знаете эти локации, видели в Инстаграме, везде. Погуглите, если прям вообще всегда смотришь, так классненько, супер. А теперь практически как в Швейцарии, только даже, может, и круче. В пещере находимся мы. Так. Наш модный телефон. Кстати, Каппадокия — это была мечта наша, побывать здесь. И мы попали, мы приехали сюда, арендовали машину и посмотрели все, что хотели. Еще завтра у нас... Нет, не все, что хотели. Самое главное, не посмотрели, не увидели еще шары, как летают. И сами не полетали. Обязательно завтра, если получится, мы это увидим.